Особенно заесть вот этот вот острый хот-дог. Просто великолепно. Мне нравится. Ну, это, конечно, не мёдинг, но мёдинг и более приторный. Здесь прям... Ё-моё, мне реально от этого перца. Потому что у меня аллергия на острое. И тирамисушечку давайте оценим. Черный хлеб. Недостойно внимания, если честно, особо. Ну, если бы мне кто-нибудь бесплатно его дал, то я бы не взял. Ой, точно. Господи, тебя инсульт. Да маленькая девочка чихнула. Давайте запьем. Написано, но по моим предположениям это такая сливочная персиковая начинка. Очень яркая. Вот реально, как будто я розу духами сейчас побрызгала. У тебя тоже такое ощущение? Нет, мне просто вкусно. Я такая... И все такие... Будь здорова. Ой, может, у меня аллергия на персики? Будь здрав, боярин. Господи, я так чихнула, мне кажется, знаешь, у меня